Пресс-конференция это проводится по получению Координационного совета ветеранских организаций Украины. И на этой пресс-конференции мы хотим анонсировать следующее событие, которые будущие. Ну, во-первых, мы и были инициированы, именно Координационный совет инициировал общественное слушание по вопросам социальным вопросам нашего законодательства, действующего, а также тех законов, которые готовятся к рассмотрению. И мы хотим еще раз пригласить к диалогу, к конструктивному диалогу центральные органы власти, к которым мы обращаемся в своей переписке, в своих решениях. Добрий день, шановні друзі. Продовжуючи тему нашої розмови, я хотів би звернути увагу на наступне. Постанова Кабінету міністрів України від 3 листопада 2010 року про забезпечення участі громадськості у формуванні та реалізації державної політики дійсно являється виключенням із. Інших документів, які були до цього часу в Україні з цих питань. А питання це дуже серйозне, це те, як налагодити діалог в суспільстві між представниками державних органів влади та інститутів громадянського суспільства. І надо сказати, це постанова набагато демократична тих, які були попередні. Якби вона виконувалась в повному обсязі, таких би випадків, про які говорив попередник, не було б на території України. Але на жаль, не все виконується так, як вимагає президент, і як вимагає ця конкретна постанова. В зв'язку з цим громадськість консолідується, в тому числі і ветеранська. Дивлячись на те, що зачастую немає відповіді на наші звернення, на наші пропозиції, які ми окремо як громадяни, окремо як організації, ми прийняли рішення об'єднатись, створити координаційну раду ветеранських організацій України, яка й була створена в квітні місяці цього року. Віктор Ніколаєвич. Еще хочу раз акцентировать внимание на то, что в принципах работы Координационного совета, о котором говорил Виктор Николаевич Поли, однозначно существует договоренность никаких политических действий, заявлений или иных форм, и, что называется, занятием политикой, в работе Конституционного совета нет. Общество содействия обороне Украины насчитывает в своих рядах порядка более двух миллионов членов. Это порядка 10 тысяч работающих. Порядка 85% работающих это офицеры, уволенные из вооруженных сил, ветераны вооруженных сил. Основная деятельность общества заключается в военно-патриотическом воспитании молодежи. Мы готовим детей для службы в вооруженных силах. Ребенок, который прошел систему ОСО Украины, общество содействия, раньше эта организация называлась ДОСАФ Украины, это, как правило, ребенок, подготовленный к службе в вооруженных силах. Мы располагаем и культивируем 27 видов технических неолимпийских видов спорта. Ребенок, который прошел картинг автомобильные клубы, стрелковые клубы, парашютную подготовку. Это ребенок, подготовленный к вооруженным силам. Это мы делаем бесплатно, это наша общественная работа. Деньги на свою деятельность мы зарабатываем, подготавливая специалистов для народного хозяйства. Одним словом, зарабатывая деньги, тратим на патриотическое воспитание молодежи. Синченко Сергей Григорьевич, Ассоциация Содружества. Мы представляем... 12 тысяч членов ассоциации ⁇ это бывшие сотрудники спецслужб, работники правоохранительных органов, судьи, прокуроры, просто граждане, члены семей и так далее. Раньше закры... эта организация была более-менее закрыта, сейчас она свободна, доступна до участия любого гражданина, значит, который разделяет наши взгляды нашу программу, наши идеи и так далее. Это не политическая партия, а общественная организация. Конечно, мы не можем оставаться в стороне от тех процессов, которые проходят сейчас. Если мои коллеги здесь говорят, что это политики тут никакой, как раз тут, как раз тут и есть политика. Как мы к ней относимся? По-разному. Ну, я скажу так, что вот как человек я не очень хорошо отношусь к тому, что происходит сейчас в области у нас в стране. Я не очень хорошо отношусь к этим голодовкам, Я сочувствую этим людям, которые страдают. Я понимаю их, потому что они страдают не просто там, что требуют что-то. Они требуют выполнения закона. Шановные товариства. Дорогі співвітчизники, я представляю Всеукраїнське об'єднання ветеранів, яке нараховує понад мільйон фіксованих членів ветеранів війни, праці, інвалідів і інших категорій пенсіонерів. Всім відомо, що саме вразлива частина суспільства це ветерани, пенсіонери і діти, і, безумовно, влада повинна завжди про це пам'ятати і. Тримати в увазі всі їхні необхідні для життя проблеми. А ми фактично цього не маємо. У нас є чудовий закон про статус ветерана і соціальний захист. Але фактично цей закон не працював і не працює сьогодні.